Если у совы темно-карие или черные глаза, это означает, что она ведет ночной образ жизни и охотится ночью. Цвет глаз нужен для маскировки и никак не помогает сове видеть в темноте. Она находит добычу благодаря своему невероятному слуху. Совы с оранжевыми глазами активны в период низкой освещенности, в сумерках и на рассвете. Они предпочитают охотиться в мягком свете раннего утра. Совы с желтыми глазами активны днем, а ночью, наоборот, спят.